Адвокату Егорову респект. Лежу на шконке. Шконка из строительпленки. 2 бревна. Тренога, как адвокат. И Егоров нас научил, к ней труба прислонена. Короче, лень вставать. В общем, вот я на шконке. Там она привязана к одному столбу и к другому. Шконке год, я на ней прожил, не знаю, несколько недель. Виталий Сергеевич, забубень сначала. Сейчас пою. Да, ну конечно, что за штабик без телевизора? За крутые берега. Где леса, мои леса? Неси